Всем привет! Сегодня пятница, и обычно по пятницам для своей семьи я готовлю что-нибудь вкусненькое. Обычно это бывает пицца, может быть шаурма, но сегодня я решила приготовить такос. Такос будет не классический вариант, я поделюсь с вами именно своим рецептом, так как готовлю я. Обещаю, что это будет очень вкусно, поэтому давайте скорее готовить. Для этого рецепта я возьму вкусные сочные помидоры, хрустящие маринованные огурчики, репчатый лук. Это именно те продукты, которые необходимо нарезать, чем я сейчас и займусь. Первым делом я помою овощи и почищу лук. Хвостик у лука оставляю, так будет легче нарезать. Пожалуй, начну с нарезки огурцов. Огурцы буду нарезать мелким кубиком. Давайте посмотрим. Вот такой кубик. Остается у меня для нарезки последний огурчик. В этом рецепте, мне кажется, самое сложное – это нарезать все овощи. Хотя мелким кубиком будут нарезаться только огурец и лук. Помидоры я режу крупными кусками. На весь рецепт может уйти буквально 15 минут. Так, сделаем вот так. Следующим на очереди будет лук. Хвостик я не отрезала, потому что в процессе нарезки, в конце, точнее нарезки, будет удобно за него держаться. И лук не распадается. Прорежу еще напополам. И также мелким-мелким кубиком я режу лук. Лук я также отправлю в миску. Помидоры я буду резать более крупными кусками. Обязательно вырезать серединку. И с половинки вот такими тонкими кусочками. Ой, мне лук уже попал в глаза. Вот такой небольшой кусок. И также в миску. Продолжаю подготавливать ингредиенты для такос. Следующий – это сыр. Сыр я использую двух видов. Это обычная моцарелла уже натертая и сыр чеддер. Сейчас для удобства моцареллу я пересыплю. Потом, если что, можно будет добавить. И чеддер открою. И вытащу несколько штук. Что касается соуса, его я буду готовить сама.
Я его делаю из йогурта. Так. Вот такие 2 упаковки йогурта. Перекладываю содержимое в миску. И сейчас покажу, чем я буду их приправлять. В соус я буду добавлять сладкую паприку. Будет соус красивого красноватого оттенка. Дальше соль. И для аромата чеснок. Необходимо перемешать. Такая консистенция, вот такой соус получается. Итак, готово. Я забыла об одном немаловажном ингредиенте. Это салат айсберг. Поэтому сейчас быстро достаю, мою и нарезаю. Вот такими кусками я нарезала салат айсберг. Дальше перекладываю все в тарелку. Следующий ингредиент – это фарш. У меня говяжий. Достаю свою дежурную перчаточку. И начинаем. Сейчас я буду мазать фарш на лепешку. Соль, перец я не добавляю. Количество фарша регулируйте сами, побольше, поменьше, кому как нравится. Сделаю сейчас заготовки, а потом буду чисто жарить. Вот таким образом надо распределить по всей поверхности лепешки. Когда я готовила, добавила в фарш лук. Из-за лука у меня все потекло, ничего не держалось на лепешке в итоге, поэтому чисто одно мясо. Вы бы знали, сколько раз уже ко мне приходили и просили есть. И так каждый раз, когда я снимаю. Ингредиенты я все подготовила. Теперь остается самый последний этап, самый быстрый. Обжарка и сборка. Начинаю обжарку тортильи с фаршем. В сковороду добавляю немного растительного масла. И распределю вот такой силиконовой кисточкой. Сковорода разогрелась. Отправляю лепешку фаршем вниз на дно сковородки. Лепешка у меня жарилась примерно минуты 4. Теперь ее я переворачиваю. И пока она обжаривается с другой стороны, я выкладываю маленькие кусочки сыра чеддер по всей поверхности. Из всего квадратика я использую где-то половину. Вы можете класть больше, хоть 2. Все зависит от ваших вкусовых предпочтений. Сразу же я добавляю сыр, чтобы он расплавился. Так будет достаточно. Добавляю соус. Салат айсберг. Лучок. Нарезанные огурчики.
Последний штрих – помидор. И вот что получается. Забыла сказать, что еще поливаю немного кетчупом, поэтому не забывайте.